Зачастую люди воспринимают рекламу негативно, как что-то навязанное и ненужное. Если же вы хотите настроить контакт со своей аудиторией и обзавестись лояльными клиентами, то мы рекомендуем вам контент-маркетинг. Дайте своей аудитории то, что ей действительно нужно. Интересную и полезную информацию, крутые лайфхаки, и тогда она обратится точно к вам, а не к вашим конкурентам. В этом видео вы узнаете о 12 самых распространенных ошибках, которые делают компании на старте. Изучив их, вы сможете создавать качественный, хороший контент, который сможет увеличить лояльность вашей аудитории к вам. Первая ошибка – начинать сразу с поиска главного редактора и авторов. В первую очередь вам нужно понять, кто ваша целевая аудитория, действительно ли ей нужно то, что вы хотите ей дать. Определите, какую полезную информацию будет нести себе ваша статья и ваш блог в целом. Также мы не рекомендуем составлять четкую контент-стратегию сразу на год. Завязывать контент-план на календарные сетки – это опасная ошибка, такая же опасная, как и составлять контент-план на инфоповодах. Составляйте список примерных тем для публикаций, социальных активностей, рассылок, но оставляйте небольшие окошки для нишевых информационных поводов. Продуманный руководитель в отделе контента даст автору задачу раскрыть данную тему в контексте сегодняшней ситуации в вашей нише. Такая статья получит гораздо больше охвата и отклика аудитории, чем обычная, не всегда актуальная публикация из плана. Еще одна ошибка – это четкое распределение обязанностей, форматов и тем между авторами. У кого-то лучше получается писать дайджесты, у кого-то лонгриды, которые просто так не удастся проскроллить. Тестируйте авторов на разных темах и форматах. Также не нужно сразу пытаться писать длинные многоумные статьи в формате Тинькофф журнала. Попробуйте начать с чего-то простого. Коротких статей, небольших мини-кейсов. Пятая ошибка – сразу выстраивать выпуск публикаций на своей платформе. Для начала мы рекомендуем протестировать их на тематических площадках, сайтах схожей тематики и, например, в Яндекс.Дзене. Только попробовав разные форматы и платформы, вы сможете понять, что наиболее подходит именно вам. Еще одно заблуждение – это отказываться от заимствования чужого контента. Не бойтесь заимствовать у лидеров ниши или у конкурентов. Контент-стратегия может не сработать, но какие-то отдельные элементы вы можете перенять. Внимательно мониторьте все сайты, блоги и ищите что-то действительно полезное. Самая распространенная ошибка – это заказывать весь контент на аутсорсе. Бывают исключения, но обычно получается что-то не совсем качественное, стоящее и интересное. А вот контент изнутри, от лица руководителя, ключевых сотрудников – это действительно находка для читателя. Полезно, профессионально и информативно. Еще лучше не готовить план выпуска статей. В данном случае больше подойдет ресурсный подход. Появился какой-то интересный кейс, пишем статью и публикуем. Лучше не сидеть и не ждать, пока люди сами найдут ваш сайт и подпишутся на вашу рассылку. Оптимизируйте ваш сайт под SEO, налаживайте партнерские отношения, давайте рекламу. Делайте все, чтобы ваш контент увидел как можно больше посетителей. Обратите внимание, что схема «написал, опубликовал и забыл» в данном случае не работает. Лучше идти по схеме «написал, опубликовал, сделал ресайз, посев, сделал опять ресайз, перепосев» и так далее. Еще одна ошибка – всегда выпускать новый контент, хороший он или плохой. Такая тактика в корне не верна. Пишите о том, что важно и нужно. Всегда помните, что читателям все равно, какой у вас контент-план. Они следят за вами, обращают на вас внимание, потому что вы обещаете им интересный контент. Не каждому нужны услуги стилиста каждый день, но многие готовы подписаться на канал модной одежды, чтобы быть в курсе всех новых трендов. Контент-маркетинг может и не сработать. Возможно, вы выбрали неправильное полезное действие или ваш контент просто не интересен читателям. Попробуйте в данном случае минимизировать свои расходы и потери. Самый лучший путь – это просто отмечать следы своей работы и писать об этом так, чтобы это было интересно читателю. Тогда у вас все получится. Увеличится лояльность клиентов к бренду, а также узнаваемость компании. Контент-маркетинг не будет сразу приносить заявки. Он средство долгое, но очень эффективное.